Всем привет! Вот такая вот загадка с машиной. Подскажете, не подскажете? Ну, я там в видео объяснил, на что я грешу. Ну, я могу ошибаться. Если есть знатоки, плюсик киньте. Что это может быть? Mercedes A160. Что может быть? Вот этот вот тух-тух-тух-тух-тух. Может, есть у нас эксперты какие-то. Подскажите что-то. Я грешу на цепь, ну или на натяжитель